снег переходит в пургу, но вас не потянет ночью в тайгу. Кто в этот час в зимовье возле печки курит при свете маленькой свечки? Думы его не про шмотки и тачки, а про больную лапу собачки. Он представитель отшельников века, просто устал верить он в человека. Он верит собаке и мыслям своим, себя не предашь, не предашь и других. Просто устал от общения со злом, рядом живет только в мире ином. Отшельник, охотник, хоть как назови, но нет для него иного пути. В пути у кого-то ломается стрелка, и поезд по жизни несет человека. Не нам их судить, каждый выбрал свой путь. Только о них попрошу не забыть. Как заячий след по снегу петляет, он ищет судьбу, находит, теряет, и вновь появляется в жизни азарт, когда он поймает надежду и фарт. Кто-то ушел от неверной жены и смотрит на всех как бы со стороны. Кого-то сломала водка и блуд, а всем не расскажешь, тебя не поймут. Не каждый уйдет в изгнание, как скит, и только тайга тайду их сохранит. И он не предатель, и он не изгой, он просто не хочет жизни другой. Вот вы в городах симбиозом живете, и кое-что случилось, на помощь зовете. Электрик, сантехник и скорая тут, в тайге ты один, за порогом не ждут. В тайге за порогом лишь смерть караулит. Видишь медведя, того не осудим. И экстремальные тут холода, но грустные мысли ты гонишь тогда. В тайге словно в битве один на один, и кто победит, тот господин. Но если ты слаб и в душе не уют, запомни, тебя в этом мире не ждут. Здесь и выживет и тот, кто духом силен, кто верит в себя и последний патрон. В минуту напасть и на помощь придет, себя не жалеет, но друга спасет. Живет в одинокой тайге однолюбы, беседуешь с ними, такие же люди. Но любят они этот мир без прикрас, немножко жалеют отшельники нас. Ведь вам не понять буйство красок весной и пение птиц над зеленой тайгой. Они, как и мы, ждут прихода весны, и новая жизнь начнется для них. Вот вы сидите в уюте тепле, чай и печенье у вас на столе. Ветер и снег переходит в пургу, но вас не потянет ведь ночью в тайгу.